Чихнула бабушка в трамвае. Поднялся грохот, гам и шум. Все повскакали, завывая, и впрыть помчались наобум. Куда не выйти из трамвая? До остановки долго ждать. Толпа, что предпринять, не зная, взялась на бабку нападать. «Всех заразишь!» — они кричали. «Ты всех решила умертвить!» Ее в терроре обвиняли, толкали, принялись аж бить. Вот остановка. Бабка вышла, чтобы не слушать бред и грязь. И, невзирая на одышку, до дома с палкой поплелась. Но пассажиры из трамвая к бабуле вызвали ментов. Ее схватили, повязали, с ворами сунув под засов. А в протоколе написали, что палкой грохнула ментов, да пассажиров всех в трамвае. Не зря же приговор таков. Был суд. Со строгостью закона бабуле дали 8 лет за то, что не сидела дома с простудою, явилась в свет. Нас вирус косит, добивает, мы бдим, и можно нас понять. Но бдя, мы души, ум теряем, не жаль друг друга закопать. Мы все от паники дуреем, убить за кашель норовим. Боясь короны, мы звереем. Не вирус, мы себя сгнобим.